Доброго ранку. З вами сніданок вихідний, і ми точно знаємо, як провести вам сьогоднішній день. По перше, ви прокидаєтесь разом з сніданком, снідаєте, а далі збираєте всю родину і поспішаєте в епіцентр на вулиці Берковецька, тому що саме там сьогодні відбудеться презентація спільної роботи нашої Наталі Підлісної та Руслана Сенішкіна. І сьогодні наша Люди-Барбір буде там все організовувати, проводити. Буде велика квіткова ділянка, 1+,1, плюс Будуть кролики, зайчики, курчатка, будуть смаколики від Руслана Сенішкина. Буде дуже цікаво, тому можна гарно и активно провести день. Я вам это обещаю, На вас нами Наталя Підлісна, яка більше того сьогодні ще обіцяє книжечку комусь подарувати. Доброго ранку. Да, здравствуйте. Доброго ранку. Да, Да. Знаете, э, в 9 часов, как обычно, прямо на Фейсбуке, под моей фотографией, будет вопрос. Угу. И всем, кто правильно ответит на этот вопрос, нет, не всем, одному, ну, наверное, первому, кто правильно ответит на этот вопрос, удастся заполучить эту книгу бесплатно. Книга дорогая, а можно получить ее бесплатно. Я, короче, вжимаю эту книжку, и я готовил имбирный чай, вышел дуже смачным. Дякую. Ух ты, классно. Она вообще очень интересно снималась. Вот все фотографии, которые там есть, и вообще обложка. Это было целое огромное шоу. У нас даже есть вот. Мы за мы мама, видишь, что просто сказала, Давай подивимося його. Да? Ось воно. Ваще и тут. А вы дома вознимали, да, до И че далеко это было от а, Киева? Это было в, в саду у моих друзей, ага. в Рославичах. Вот. мы оккупировали дом и сад. У нас было огромное количество людей. Не знаю, как мы им все не разнесли. Я должна проверить. Вообще цветет еще там все или нет? Было очень холодно, так все удианули. Да, была осень, но мы, посмотрите, какую весну. Прости, в <рес> весну сделали. Была осень, но мы сделали весну. Завтра у нас будет цирк, да, да. Хочешь, не хочешь, а ланталбач не бывает самота. Ноябрь показал прекрасный апрель. <свят> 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 Класс. Но ну, на календаре он уже у нас 24 квитня, вербно да, наделили. Да. Да. И чем можно сады ты в целый тиждень? еще? И вообще можно это еще сам? А, да, садить еще многое можно. Ну вот я бы сказала, что нужно сделать три каких-то таких очень важных дела. Первое, уже у всех созрел, почти созрел урожай редиски, ее нужно проредить. Угу. Иначе она не будет большой и красивой. А, второе, нужно подкормить те кустарники и цветы, которые вот-вот готовы зацвести. Церяки. Это сирень, чубушник, угу. пионы. Все это нужно срочно подкормить. Да? Угу. Им же нужно дать что-то. И нужно подумать о розах. О, Особенно тем, у кого их еще нет. Я сегодня буду об этом говорить. Я научу их выбирать. Чудово. Это так важно. В общем, могут и надурыты. Могут, да. Но сейчас мы посмотрим с вами сюжет. Маленький сюжет. Передисочки. <свист> а <свист> Чудово <свист> давай. Да, да.